Как тебе? Я думаю, это не первый его заезд. У нас прошло заселение вот в этот номер. Боже мой! Вы смотрите на эту модель. Покажите нам заинтересованность. Покажите нам веселье. Покажите нам любовь. Ой, дайте. I love my mom and dad. Смотрите, какая книжка, смотрите. Вот так, потом вот так. И ну вот. Maganda ka.